Ветер был просто бешеный. А сейчас 9 утра, приехал посмотреть, что тут с теплицами. Торцы с вечера позакрывал, приехал. Вот. Заранее погоду уже знал, что будет штормовое предупреждение. Сколько метров в секунду ветер был, честно сказать, не знаю. Но ветер был просто бешеный. Вот. И это к чему веду, что говорят, что ранняя ягода очень дорогая. Ребятки, не поспите вот так ночь. Снега идут, не спишь, переживаешь, нервничаешь и так далее. Это не все так просто, как кажется на первый взгляд. Вложения большие идут. И отведи Господи, в один прекрасный момент так вот может все сложиться, как вот у ребят у нас было в Краснодарском крае. Да, и вот ветер был ураганный. Тоже